Всем привет! И сегодня я буду снимать на свой канал ролик с Сашей. Всем привет! Она была в некоторых видео у меня, сейчас мы пойдем наверх. Кстати, вот смотрите, я когда поднялась наверх, сзади меня в конце видео было голова, лицо какое-то. Да. А когда Аня поднялась, нога какая-то была. Да, или рука непрозрачная, так типа, не понять. Ну мы сейчас, когда поднимемся наверх, пойдем смотреть в окно, вот так камеру поставим назад и, может быть, увидим что-нибудь. Да, черт ее знает, что это вообще за фигня. Здесь у нас такой ливень, Ань, покажи. Ну, вот, если камера да, вон тоже камера фиксирует, да. Ладно, нам вдвоем даже страшно идти, но... Да. Я после Ани вообще не пойду никогда. Ну, а я на улицу не выйду. Ну, через окна буду прыгать. Господи, смотрите, какой пошел сильный прям. Сейчас мы вам с окна покажем. Да, вообще офигенно. А ты будешь через окно прыгать? Да. Я так страшно. Ой, а что это вообще? Может, это ангел? Ну, да. А может, это что-то просто отсвечивало? О, нет. Ребята, даже вот, смотрите, какой ливень пошел. Вот, ребята, что-то сейчас стукнуло. Да, жаль, что этого камера не зафиксировала, потому что это было, приблизено, очень близко к дождю. Ну-ка, дайте я покажу вам дождь. Вот, смотрите, по луже. И вот, может, пошли просто, давай мы смелыми будем. Мы сейчас пойдем, вам из окна покажем. Все. Да. Держим, мы не пойдем. Да, держим крестики. Держим крестики, чтобы ничего не было. Саша может двумя руками, а у меня я другой камерой. Телефон. Ну да, камера, телефон, без разницы. Да это мы вот так. Что ты знаешь? Ну ладно. Манда. Да, сейчас мы вам покажем дождь. Если, конечно, камера зафиксирует. Вон, камера фиксирует. Да, смотрите, какой ливень прям. И, кстати, вот. Вообще офигенно. Да, секунду. Ребят, прикиньте, что еще? Потому что, типа, ну, мы смотрим в окно, а там, прикиньте, что? Там даже, ну, я надеюсь, камера все хорошо. Это